Добрый день, мои дорогие друзья. Я знаю, что сегодня вы все собрались в Москве на мероприятие. К сожалению, я не могу быть с вами сегодня, но я уверен в том, что в ближайшее время мы можем быть вместе опять. Как я скучаю по всем вам и не с терпением жду момент, когда мы вместе. Сегодня я в Хью-центре. Я тоже думал сегодня о том, как я хочу, чтобы вы все имели возможность посетить НСП и видеть своими глазами Хью-центр. Поэтому это тоже мое желание для всех вас, что вы приехали сюда, что вы видели, как мы делаем наши продукты, что вы видели производство, что вы познакомились с сотрудниками Nature Sunshine. Я очень благодарен всем вам за то, что вы есть, за то, что вы с Nature Sunshine. И без вас у нас не будет этой возможности сегодня делать бизнес в России и в Беларуси. Поэтому я очень благодарен вам за вашу работу, за вашу поддержку. И я знаю, что все получится у нас в Nature Sunshine. Поэтому сегодня я еще раз прошу, чтобы вы работали вместе, чтобы у вас было хорошее настроение, чтобы вы думали о будущем с уверенностью. Как я люблю говорить, мечтайте о будущем с уверенностью. Я знаю, что наш бизнес растет. Мы продолжаем привести на вашем рынке новые продукты, и это мое желание. Еще раз спасибо за все. Я желаю вам здоровья, счастья, мира и всего доброго. Я хотел передать вам очень большой теплый привет от всех сотрудников НСП из НСП. До свидания.